Доброго времени суток, это канал Самсонова Ирина Мой Хутор. Сегодня Благовещение, всех с большим праздником, у нас солнечный день. Слава Богу, ну будет тепло как нет, не знаю, но солнце с утра прям. Я рассаду свою хотела было высадить на улицу, но там очень холодно. Вот, а я не запаслась пленкой. Хотела ее посадить под пленку, ну вообще вот да, под эти вот. Можно, в принципе, пятишки посадить. Ну, очень еще холодно, даже под пятишками. Ну, вот эти вот прям хоть высаживай, вот эти большие. Один уже прям очень. Я уже его и пересаживала. Пикировала уже, как говорится. Вот это мне с утра забастовка. На улицу не выпустил пока что. Заставила его, как говорится, завтракать с утра. Он постует, не ест. Сейчас пойдешь на улицу. Ой. Жалуется он вам, жалуется. Жалуешься на меня, да? Жалуешься на меня, хозяйка, на хозяйку? Хочу на улицу, не пускают, да? Барсик прислушивается. Барсик. На улицу пойдешь? Сначала завтрак. Вот, понакатали нас тут дорогу. Понакатали дорогу. Наверное, через плотину стали ездить машины. Попробую увеличить. Нет, не видно, машина проехала. Туда вот, за школьный пруд. Вот так вот у нас. Слушайте музыкальное сопровождение. Вот туда машина поехала через, там плотина, через пруд. О, посмотрите на меня. Вот. А это там, это... Тихон там. Шкрябал свои. Такое совпадение. Тихон. Ну, хризантем, в принципе, можно высадить ее. Но не сегодня. Сегодня большой праздник. Она уже тут, это вот, которая не цвела у меня, вообще белая. Те это туговато, но растут, подросли. Сейчас выпущу. Горлопун. Вот горлопун. Не, ну что ты орала сам? Улегся. Ну или Женя будет открывать тебе. И тут у меня последний уже, который я сажала рассаду. Ну, вернее, не то, что последний, но тоже не перерастает уже. Уже их тоже. Вот я их все практически, все пикировала. Уже раза по два, по три некоторые. Все равно тянутся. Я такие обычно сажаю уже в грунт. Нет, все, не буду я больше так рано сажать. Прям буду в конце марта, наверное, сажать теперь. Где-то в середине даже. Ну, туда, да. А я вот забыл, когда же их посадила-то. Но у меня видео есть, можно по видео посмотреть. Рано. Рано. Тем более весна поздняя. Он не мучается. Вот эти вот опять нужно пикировать. Эти тоже хоть пикируй. Они все равно тянутся. Совсем в холод их вытаскивать тоже не дело. Вот так вот мучение с рассады. Выпустил кур. Травка пощипать. Куда это уже смылись? Сегодня Благовещение. Всех с праздником. Делать ничего нельзя. И ну, теперь потеплеет после Благовещения. Вообще к Пасхе пока ничего не убираю, потому что топим печку без толку. Ну, во дворе, конечно, к Пасхе постараюсь прибраться на улице. А в доме нет, потому что обычно до Благовещения или после Благовещения, забыл, как вот мне свекровь говорила, нужно чистить сажу. Смотрите, какой ветер. Смысл ее чистить, мы печку топим. Холод такой. Так, где шкура? Наверное, тут. Тут вот прямо вот у меня так вот у погреба, тут вот у двери такая глина. Никуда от нее не деться вообще. Хоть счищай слой. Тут как, наверное, как копали этот погреб, так осталось. Хоть куры вот они. Тут ветер. Хулиганье.
А хулиганью. Ну тут особо такого вреда не принесут, но все равно гребут все подряд. Знаете, ветер. Вообще. Небо чистое, но ветеряк опять. Некоторые гребут, а некоторые несутся. Но поскольку мне 12 курей, снимаю я, вчера сняла 9 яиц, снимаю каждый день. 9, 8, но не все не несутся, конечно, но практически каждый день, это считай 9, где-то 3 не снеслись, значит, остальные все не снесутся. Поэтому яйца куда девать, не знаю. Уже давала объявление. Я говорю, у нас 70 рублей. Я говорю, хотя бы за 60, хотя бы, не знаю, зерно оправдать. Ведро зерна сейчас 120 рублей стоит. Вот хотя бы 2 десятка яиц продать и ведро зерна купить. Это все-таки должны же они себя оправдать хоть как-то. Ну идите, идите. Веди их. Давай, все, пора уже заходить. Нагулялись. Давай, веди отряд свой. Гусар летучих. Веди, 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 только не в сарай. Веди в курятник. Не в сарай. Куда повел? Не в сарай. Не надо туда водить. Не надо туда водить. Нет, нет. Потому что там сейчас пыль подымут. Давайте все на место. Хорош. Отряд. Вот. Отряд. Раз, два, три. Рассчитайся. 2. Сколько здесь сейчас надо посчитать, интересно. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, да. 10. 2 неслись. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, да. Так, давай, веди, все, хорош. Веди. Нагулялись уже. Прям почти час гуляют. Иди, рябая. Я им крылья пообрезала, потому что хулиганят. Вот лохманога пошла черная. Нагулялись. Душ отвели. Ну, там уж травкам тоже хочется, конечно, хочется покопаться, я понимаю, но чеснок сходит, хулиганить начинает так особо. Ну, лук вот здесь вот уже прям большой стал. Ну, имею в виду такой вот. Вот он, видите, уже большой. А они же не разбирают, они и по нем шлепают все равно, сейчас поломают и все. А лучок хорошо на крошку уже. Петрушка уже пошла свежая, как говорится, все. Вот почему я здесь вот посадила. Там вот здесь вот за шифером. Тут тепло и солнышко заходит практически с утра здесь. И вот тут вот я облюбовала это место. Раньше у нас здесь был, когда я держала живность, здесь был, тут вся площадь была огорожена. Здесь летний был лагерь, как говорится, для свиней. Здесь загоняли свиней. Вот эта вся территория. Тут был забор. Потом, естественно, его сломали. Все это убрали, когда уже перестали живность держать. Там этого забора не было никакого. Тут даже, не знаю, на видео есть и нет еще. Уже нет, наверное, уже все. Ну, или есть, не помню. Есть, наверное, где-то. А вот так что так. Теперь тут оккультивировала и сажаю. А здесь у меня теперь что будет? Укроп. Немножко тут чеснока. Чеснока много осталось, жалко, пропадает, но некуда его высаживать. Тот огород у меня не обрабатывается. Может было бы еще чеснока насажать. Ярового такого, но я имею в виду сейчас весной. Но я не особо, конечно, люблю яровой. Он потом родится так весь, как говорится, в одну дольку. Такой мне теперь бардак убирать после зимы, опилки. Под метлу все это подсыхает по мере, как снег уходил. Ну, вот сегодня 7 апреля, Благовещение, снега уже здесь нет, все, ушел весь.
как я и говорила. Здесь гора была снега. И не стал я в этом году его перекидывать ничего, как мне говорили, нечего надрываться, действительно, перекидывать его. Вот.